Размещение розеток в помещении должно быть продуманным и учитывать потребности пользователей, эстетику интерьера, безопасность и соблюдение строительных норм. Вот несколько рекомендаций по правильному размещению розеток. Начинаем именно с этого. Стратегическое размещение. Разместите розетки так, чтобы они были доступны для использования. Рассмотрите расположение мебели, техники и других устройств, которые будут подключаться к электросети. Вначале мы делаем расстановку мебели, и относительно этой расстановки мебели мы планируем розетки, друзья, и никак по-другому. Именно в этой последовательности, чтобы потом не искать удлинители.